Вот запустили автомобиль BMW M47, дизелек двухлитровый. Первый мотор собрали, там сломал коленвал, человек уехал. Причины вкладыши были, вкладыши новые поставили. Оказалось не вкладыши, Была микротрещина на коленвале. Была микротрещина на коленвале. И человек уехал, через 60 километров у него обломило коленвал. Заказали контрактный мотор, поменяли все цепи заново. Запустили, работает хорошо. Слав, а попробуй ее заглушить. Работает хорошо. Все вроде бы. Нареканий нет. Вот такая машинка. Человек вроде ее будет продавать. Не знаю за сколько. Как-то так. Сейчас дособираем ее.